Знаете ли вы что-нибудь интересное о бурундуках? Они играют важнейшую роль в наших экосистемах. Бурундуки словно маленькие садоводы, которые запасают орехи и семена в своих норках. Но вот в чем волшебство, они не всегда помнят, где их спрятали. А что происходит с этими забытыми семенами? Они прорастают, превращаясь в новые растения, помогая лесам восстанавливаться и процветать. Представьте себе маленьких пушистых лесничих, сажающих деревья по одному желудю. В следующий раз, когда увидите бурундука, вспомните, они не просто милые, они играют ключевую роль в здоровье нашей планеты. Так давайте же поаплодируем этим незаметным героям леса.